У меня кремовые тени, они уходят в цвет кожи. Mm -hmm. То мы ну, потроху их наносим? Да, мы немножечко наносим, тем самым мы выделяем кровь. <сосы> Ангелина, как вообще ведь у тебя приемлемо будет? <сосы> <сосы> Да, очень приятно. <сосы> Немножко нужно растушевать, чтобы максимум не было Сегодня макияж у нас будет Максимально естественный. Mm -hmm. В принципе, его можно повторить дома. Потому что это более пастельные тона будут использоваться. Не обязательно пользоваться услугами визажиста. Хотя, конечно, очень желательно. Так. Мы, же, мы продолжим работать это самое, или мы не потом Нет. Приходим нет до... Мы приходим уже век. к веку. Mm -hmm. Просто наносим вот так. Да, мы наносим полностью на все века. цветинем их можно подбирать в соответствие до тона своего тела, что, возможно, есть какая-то схема, чи карта кольорів? ну конечно, есть карта цветов, что подходит по цветотипам. Mm -hmm. Но все-таки сейчас уже от этого отходит, потому что э, смешиваются цветотипы, смешиваются и цвета, которые подходят э, и глазам, и цвету лица, все зависит от того Какой вы хотите конечный результат? Если что-то более яркое, то в принципе можна использовать тона, даже которые кардинально, вроде бы как писали, не подходят к этому цветотипу. Ось мені цікаво. Наречена готується з самого ранку. Важливий день у її житті. Весільна. Вона фарбується, обирає якісь яскраві кольори, багато пудри, рум'яна. Як за цілий день воно все тримається. І наприкінці дня воно не, не опадає, я не знаю. Ну, знаете, все-таки, наверное, это отличие от профессиональной косметики, которая mm -hmm. более стойкая. В принципе, почему очень часто именно на такие торжества просят визажистов, mm -hmm. потому что эта косметика выдержит целые сутки, и можно и плакать, и тереть глаза, и в принципе ничего не случится. Также все-таки помогает есть фиксаторы для макияжа. Mm -hmm. Опять же, это более профессиональная уже линейка. Но это вот больше для таких случаев. А те фиксаторы, они не шкидливы для шкира? Нет, совершенно. Они совершенно не вредят лицу, не вредят макияжу. Они просто вот фиксируют сам эффект. И на сколько годов выстачает такого фиксатора? Ну, вы знаете, наверное, на 12-15 часов точно. Ага. То есть, если это какие-то стойкие, стойкие структуры, стойкие тона, то даже больше. Ага. Цікаво, ну це дуже гарно для наречених. Ти Взагалі, мені здається, якщо там, на роботу кудись зібрався, да, конечно, это щоб очень за своїми кампаніями да. можна скористатися. Так, а ми продовжуємо. Ми перейшли вже до інших тінь. Да, так я, я брала кремові тіні, поверх я наношу сухі тіні, це придасть більш стійкості макіяжу. Угу. В принципі, цвітова гама залишається та ж. Все, что я хочу сделать, это немножечко, подчеркнуть глаза, немножечко затемнить какие-то основные моменты глаз, чтобы они более вредительные стали. То есть, чтобы был эффект без макияжа. Макияж без макияжа. Вот такое. А чему так? Почему такие змены э, выходят у сильных мейкапах? Адже раньше, я помню, стрелка были в моде, много фарбовалось, а сейчас такой минимализм. Ну, вы знаете сейчас все как-то идет более к натуральному. Не только это в макияже, это и, мне кажется, и в одежде, и в прическах, в стрижках. Как-то вот мода сама к этому подводит. Но все равно остаются яркие личности, которые любят яркие макияжи, независимо это свадьба, либо это повседневные дни. То есть всегда можно свадебный макияж делать яркий, но в меру. То есть То, що -либо, девушка, вот да, вигляди так ну, как-то более ярко, ну просто правильно расставить акцент, наверное. А що потрібно найбільше виділити у весільному мейкапі? Очі чи, навпаки, губи, можливо, за допомогою рум'ян і щічки. Смотря, наверное, все-таки надо смотреть на, на внешность девушки, то есть если у нее более выразительные глаза красивые, то все-таки стоит на них делать акцент. Если у нее пухлые красивые губы, то может быть стоит перенести акцент туда. А, опять же, можно сделать, если девушка яркая, как у нас модель, в принципе ей... Особо макияж не нужен. Ей стоит немножечко что-то подчеркнуть, она уже будет достаточно яркая. Mm -hmm. Если она хочет макияж более яркий на свадьбу, это можно сделать за счет ярких губ. Сейчас тоже это очень актуально, то есть это какие-то нюдовые глаза, не mm -hmm. сильно прокрашены, но яркие губы. Это смотрится очень эффектно и красиво, особенно если какие-то в свадебном наряде есть акценты, там, букет яркий, mm -hmm. либо это что-то в платье какой-то акцент. Оно смотрится очень эффектно. А какие цветы самые в помаде вы В помаде сейчас модные. Когда-то был червоный, я помню. Так вы знаете, он дуже, сейчас дуже модный. очень модный. Он сейчас очень модный красный цвет, всевозможные оттенки красного. То есть, опять же, зависит, что подходит по цвету лица. Очень яркие, красивые розовые, тона более глубокие. То есть, это не, не совсем какой-то ну совсем яркий, да, вот да, cool. а вот такое что-то более приглушенное и, наверное, вот матовые губы все-таки, да. То есть... А как можно досягти эффекта матовых губ? Ой. Это такая помада специальная, или какой-то и который наносится поверх губ? Uh -huh. Сейчас очень много матовых помад, uh -huh. всевозможных марок, начиная от бюджетных, заканчивая профессиональной косметикой, это и жидкие помады, и просто стойкие помады, как в нашем понимании, угу. Кручивающиеся, Ну, это основное. Все-таки, наверное, матовости можно еще достичь за счет карандаша. То есть, угу. если вы можете карандашом прорисовать себе губы, просто надо это хорошо сделать. В принципе, матовость сохранится. Карандаш для губ будет хорошо держаться в течение всего дня. Особенно если перед этим немножечко припудрить губы, либо нанести тон, то будет отлично держаться. Так, мы уже выкрустываем больше темный колер. Да, мы темно немножечко затемняем ресничный ряд. И просто растушевываем его немножечко к виску. Ну, это не смоки, так? Висмоки, так? Це, нет, нет, це ни щаси. в коем случае это все это на Нейтральные, когда мы их растушевываем, они входят друг в друга и они не смотрятся темно совершенно. А вот за стрелка можно запсувати форму своего ока. Как вообще ее правильно малювати? О, стрелка это такой сейчас насущий вопрос на самом деле. Сейчас это тоже очень модно. Тобто она повернулась, все, что когда Да, конечно. Сейчас стрелка модная и тонкая, и более активная, толстая, стрелка в зависимости, наверное, от больше к вечернему макияжу. Но надо смотреть все-таки на разрез глаз, потому что не всем глазам подходит стрелка. Я так не могу сказать. Это надо вот именно пробовать. И, наверное, методом пробы и ошибок где вот смотреть на эту стрелку. А вообще-то нашей модели. Нашей модели подойдет... В принципе, любая стрелка. Mm -hmm. У нее красивые глаза, миндалевидные у нее хорошая века открытая. Ей можно как тонкую стрелку, это если в повседневном макияже, макияже можно более активную толстую, это если в вечернем макияже, она будет хорошо смотреться. Но в данном макияже мы не будем активную стрелку делать. Она у нас будет просто возле ресниц буквально подчеркивая корни. А за чего выделяется стрелка? Иглы шмалюются якулевцем, так и специальной тушью, так и просто тенью. В принципе, да, вы все варианты сказали. Рисование стрелок. Все-таки карандашом, наверное, будет удобней пробовать тем, кто никогда не рисовал себе стрелки. Угу. Карандаш можно немножечко где-то подправить и все-таки им удобнее рисовать. Потом это можно зафиксировать темной тенью какой-то, либо черной, либо темно-серой, в зависимости от глаз. Если вы уже набили руку, скажем так, то вы можете использовать более жидкие подводки. Они более стойкие, они более эффектно смотрятся, но их сложнее наносить, конечно. Там уже нужна определенная набитая рука. Так, я вижу, мы Подходим до завершения, так? Первого ока, око, еще нет? Ну, нет, в принципе, еще нет. Я бы еще хотела сказать, скажи, В Ты... данном случае я буквально вот светлыми тенями прорисовываю нежную, нижнюю часть века. Это на самом деле не особо будет видно, но в конечном итоге оно просто вот затемнит и силу силуэт глаз. Більше. Угу. Тобто Затемляє за рахунок світлих та темних кольорів можна ще звісно. так грати? Да, да. Ми виділяємо акценти, які ми хочемо, світлими тінями і затяняємо те, що хотіли скрити, наприклад. Да? або наоборот. Ось як такий мейкап буде виглядати на фотографіях. Адже хочеться якихось ярких вражень. Чи не буде він, він, він виглядати більш блідим? Вообще макияж, фотография съедает макияж проценты на 30-40, это надо понимать. Если э, это больше для фотосессии, то надо макияж более яркий делать. Если же это свадебный, да, и плюс макияж, то есть это будет целый день какая-то прогулка, где невеста должна хорошо выглядеть. Есть определенные э, тени, есть определенные подложки, которые дают э, не сильно яркий макияж, но на фотографии остается такой же. Mm -hmm. То есть вот эффект его остается таким, как он есть на самом деле. Ну, это это определенные уже э, какие-то профессиональные моменты, да, которые на самом деле ежедневно использовать, ну, наверное, не имеет смысла. А что, то есть, мне интересно, Ви? Ві, така тема зараз майже всі роблять накладні, так? Uh -huh. І природні ну якось уходять від йдуть від цієї тенденції, так? І фарбувати просто вії перед зеркалом вранці самі якось не дуже актуально. Простіше так робити. А ось як професіонал, це якось, що ви скажете, це впливає якось на саме здоров'я вій, та можливо все ж таки краще залишатися більш природними. Mm. Вы знаете, это очень. Я бы не сказала, что уходят на второй план нарощенные ресницы, либо накладные ресницы, просто они становятся более естественными. То есть, если это нарощенные ресницы, их максимально делают естественными. Ну, по крайней мере, кому это нравится, да. Кто... Так, можно заработать? Да, на самом деле можно. То есть если вы хотите... Не хотите кукольные себе ресницы, да, сейчас у профессионалов, по-моему, огромная линейка этих ресниц, вы можете себе сделать какие вы захотите. Единственный момент, что опять же, нужен хороший профессионал, чтобы он работал на хорошей косметике и тем самым не испортил ваши ресницы. По итогу, когда вы захотите, например, их снять уже, да, чтобы они были mm -hmm. в нормальном состоянии. Также, в принципе, можно обойтись временным результатом, да, это накладными ресницами. Есть несколько вариантов. Это ленточные ресницы, есть ресницы они очень часто используются для свадеб, для каких-то торжеств когда делается макияж девушка не хочет наращивать себе ресницы но хочет более выразительные mm -hmm. глаза э -э такие ресницы держатся около дня в принципе их можно потом снять э -э это не влияет на свои на, ну, на ваши ресницы на здоровье да совершенно никак но эффект в принципе достигается, потому что ресницы большой результат, ну, большой, большую часть от макияжа зависит от ресниц все-таки. То есть, какой бы ни был красивый макияж, если ресницы прокрашены плохо, либо не очень длинные, все-таки я рекомендую невестам вот какие-то пучки, немножечко вот подчеркнуть глазки. Вы сегодня нам покажете, как профарбовать веи правильно. Ну, да, конечно, я, я покажу. Но вы знаете, я могу сказать, что мне кажется, любая девушка уже за столько времени, если они красят ресницы, у них, наверное, рука набита лучше каждого визажиста. Ну так. Особенно мужчины, которые смеются с нас, когда мы с ранку біля зеркала фарбуем и смеются с нашего выраза обличчя. Да, да, это есть. Мы сейчас фарбуем уже второй ок, так? Да. Мы робим все то же самое. Да, все точно так же. Здесь я использую просто несколько оттенков одного и того же цвета. А еще за колер. Моя назву. Это ближе вот коричневые теплые тона. Угу. Такие вот пастельного цвета. Просто они идут от светлого к темному. Очень много в марках идут прямо вот несколько теней одного оттенка. Просто стоит подобрать, который, какой вам подходит. То есть это может быть более теплый цвет, либо более холодный. Ну, для осени мы выбираем самую такую гамму, так? Мы больше не для осени, мы больше подбираем под саму модель. Угу. А вот обязательно нужно приходить на предыдущий мейкап перед весенним? Ну, я все-таки рекомендую приходить. Это и для невесты спокойствие. Все-таки она увидит результат предварительно, какой она хотела бы видеть. Если ей что-то не понравится, она всегда может это исправить. То есть вы на пробном макияже, вы не зависите от времени. Все-таки утром, когда свадьба, это много гостей, это операторы, это визажисты, стилисты. Они все друг на друге. То есть если что-то вдруг не понравилось, то это вызывает панику у невесты. Даже малейший прокол какой-то, Потому що все-таки це дуже эмоциональный день. І щоб вона була уверена на 100%, що буде то, що вона хотіла, я все-таки советую сходить к визажисту на пробный макіаж і к стилисту по волосам. Ну, так, щоб знати, бути впевненим у да. завтрашньому дні та не хвилюватися через це. Mm -hmm. А, а, а щодо часу, скільки часу потрібно, щоб зробити that's такий мейкап? Все зависит от сложности макияжа на самом деле. Это может быть от 40 минут до полтора часов. Все зависит от кожи. Потому что если хорошая кожа, не проблемная, то в принципе ей не надо уделять много времени. Если кожа проблемная, либо после солнца, пересушенная, то, конечно, там надо над ней поработать, чтобы она выглядела хорошо. Який ось догляд ви порадите зараз, коли осінь, ми переходимо від літа до більш такого прохолодного сезону. Як потрібно доглядати за своїм обличчям, щоб робити такі природні макіяжі? Ну, Все-таки я думаю, це якийсь основний мінімальний уход. Подобрати, ну, це треба подобрати. Либо можна обратиться, конечно, к спеціалісту, косметологу, але можна і самостоятельно. Посмотреть, какой у вас тип лица, какой у вас подходит к вашему лицу крем, либо тоник. То есть, это основное. Это какие-то ежедневные, вернее, домашние скрабы, либо пилинги, если они необходимы. Их надо делать все-таки раз в две недели, раз mm -hmm. в месяц. Кому как надо, кому-то каждую неделю необходимо это делать. То есть, чтобы кожа выглядела хорошо, все-таки надо ей заниматься. У нас десь приблизно 5 хвилин для того, чтобы завершить наш мейкап. Я так разумею, зачем мы закончили, да? закінчили. С глазами мы закончили. Я приду небольшую стрелочку. Угу. Я не хочу ей делать активную стрелку совершенно. Она будет не черного цвета, она будет такая у нас темно-темно-фиолетовая. Угу. И буквально ее, ее в принципе не будет видно. Когда мы прокрасим ресницы. Все ангеліно вам потрібно планувати фіолетове весілля. Не обов'язково. <гум> <тему>. обов'язково. <гум> ну, тобто воно може підійти до будь-якого кольору да, весілля. Так, да. просто чорний, он більш грубий все-таки. Мені здається, це так відповідально. <гум> Виробити я тоненькою, так? Так, да, і її діла тонкою. И кончик я потом немножечко спрячу. Uh -huh. А как сама заховаю это? Просто теми же самыми темными тенями, которые вы использовали. Просто прокрашиваете в саму уголочек. А вы используете еще какие-нибудь так? Для чего это? Ну, это... Это то секрет ваш? Да, это небольшой секретик. Это очень... Ну, это больше для профессионалов, наверное, интересно. Поделиться с нами, нам так уж цикаво. Это такое средство 3 в 1, наверное. Им хорошо пользоваться. То есть его можно смешивать с тенями обычными, делая тем самым подводку любым цветом. Он хорош как база для лица. Он очень выравнивает кожу, питает ее. Ну и mm -hmm. также можно как какой-то макияж использовать. Вот мы В принципі, спрячемо. Ага. Трохи зафарбовано так. Так, да, і стрілка буде менш активна, і не буде видно. Здається, її так майже не видно, але вона така дуже жіночна. Так, да, її не буде видно, особливо коли ми прокрасимо пісні. Ось, той момент, коли ми повинні подивитися, як правильно Смотрим. фарбувати вії. Прокрашивать необходимо mm -hmm. от корня, немножечко прокручивая сами ресницы. При этом я ну, придерживаю глаз модели, потому что все-таки не очень удобно, когда кто-то тебе пытается туда залезть. Ну так, ты же не вычуваешь, куда и потребно направиться. Так, я, разумеется, уже остальные. Да, опять. Штрихи нашего. Да. Макияжа. А что до губ, якими мы, мы их сделаем, чи Так как у нас совсем естественный макияж, я бы посоветовала легкий блеск, который дает. Мы нижние ресницы не прокрашиваем. Так, хочу сказать. Почему? Потому что мы немножечко провели тенями под глазами. То есть, если мы прокрасим нижние ресницы, оно утяжелит само века. Губы я хотела бы сделать легкими, очень. Очень хорошо для этого подходят глянцевые блески. Они на фотографиях очень хорошо смотрятся угу. и дают такой вот снежно-розового цвета блеск. Угу. А мы профарбовываем за допомогою э, пензлика, так? Да, можно с помощью руки. В принципе, сейчас. В моде такие небрежные губи, то есть mm -hmm. немножечко, если это даже какая-то яркая помада красных оттенков, ярко-розових пройтись чуть-чуть выше контура. То есть такие губы, губи, да, можна сказати. На жаль, час нашої програми підходить до кінця. Якраз ми завершимо останні штрихи, робимо. губи. Давайте подивимося на нашу чарівну модель Ангелина. Посміхайтеся. Ну а ми на цьому з вами прощаємося і зустрінемося вже на наступному тижні. І пам'ятайте, якщо ваша друга половинка сказала вам так, то це не через те, що ви стильний або у вас гарний мейкап. це почуття. Бережіть їх та бережіть себе на все добре.